Ей, наконец-то Маргарита поймала рыбу! Oh, Kitty got the fish! О, Дженнифер еще одну рыбу поймала! Дорогие наши друзья, как вы уже поняли, в нашем влоге будет сегодня рыбалка, и мы приглашаем вас порыбачить вместе с нами и порадоваться за деток на этом празднике рыбалки. Мы также вам расскажем, что нового происходит на наших каналах, и поставим в конце музыку и песню от нашей семьи. Оставайтесь с нами! Рано утром все собирают свои удочки в машину, и мы сейчас расскажем, куда мы едем. Сегодня праздник для детей. Это Райс-Лейк, озеро Райс-Лейк. Вон там остров, если видно, маленький такой остров. Там обычно делают салюты на 4 июля. А вот здесь дяденьки все ходят вот в таких кепках. Это они все спонсируют этот праздник. И здесь для детей 12 лет и ниже они могут все ловить рыбу. За каждую рыбу они получают приз. Мы уже приехали на рыбалку. Мне кажется, что я теряю свой голос. Здесь все рыбачат уже. Дорога закрыта, много-много детей. Это специально для детей сделано такое событие. У нас сегодня будет рыбачить Маргарита. Кто еще будет сегодня рыбачить? О, Дженнифер. Дженнифер с Вовой будет сегодня рыбачить. Дженни, ты что, рыбачка? Рыбак сегодня? Будешь рыбу ловить? Нужно сначала пойти зарегистрироваться на другую сторону. Дядечка, с которой с Викочкой нашей работает. Вова, старший брат, ведет фишинг с Дженнифер. Он сказал, он ей поможет рыбу поймать. Здесь тетенька из библиотеки рассказывает историю деткам. Там баунти хаус такие, где можно прыгать деткам. Все это бесплатно. В 12 часов дня там будут разыгрывать разные призы. И мы тоже здесь будем. А мы сейчас идем найти наших девочек, которые рыбачат. Там родители с детьми рыбачат. Все. Здесь вроде кто больше рыбу поймает, тот и выиграет. Вон, подожди, это Кетти? Так, мы идем наших девочек найти. Мальчик уже рыбу поймал. You got a fish too? Yep. Вау! Oh. Ну, смотри, мальчик поймал рыбу. Вау! Еще другой мальчик поймал рыбу. Маргарита, давай! Вся надежда на тебя. И я тебя тоже люблю. Красивое какое озеро, да, здесь? Ей, Дженнифер поймала рыбу! Дженни! Вау, Дженни, рыбу поймала! Смотри сюда! Вот молодец, настоящая рыбачка. Теперь держи рыбу и отнеси дяденьке, он тебе приз даст. Вот он, дяденька, сейчас он. Oh, okay, go to this man. Wow. Get them off. What are you going to have? I have Arby's, I got Burger King. Маргарита, она настоящая рыбачка. У нее вон сколько много здесь всяких червяков. Так ты по какой-нибудь подлиннее, покрасивее положи. Ой. А вот такой. Смотри. О, too big. Ну да, здесь маленькие рыбы. А здесь что у тебя там? Еще что-то? Like this? Не так. Надо его сейчас, подожди, я тебе помогу. О, Дженнифер еще одну рыбу поймала. Вау, Дженни. Дженнифер продолжает ловить рыбу. Дженнифер, ну ты рыбачка. Или это Вова тебе помогает? Вова помогает.
Так, Вова пошел теперь помогать Маргарите. А мы идем за призом. Идем мороженое получать. Вот, дяденька, иди скорей. Дженни, go. Show 'em. What do you have in this time? Arby's, Burger King. Ей, наконец-то Маргарита поймала рыбу. Ей! That's a big one. Wow, Kitty got the fish. Все, кто с Вовой ловит, всех получается рыбу ловить. Настоящий Вова рыбак. Hey, Kitty, go get your prize. Теперь Джинел хочет тоже поймать рыбу, да? Они ловят ее, а потом они обратно кидают в воду. Вон какие маленькие мальчики. Тут с нами стояли рядом, мальчик поймал где-то 20 штук. И ему дали 20 призов, Ангелина. Ангелина, а тебе что, нельзя рыбу ловить сегодня? Нет. Почему? Потому что нет 15. Потому что тебе уже 13. Да, здесь только маленьким деткам до 12 разрешают. Маленькие детки. Кейти поймала вторую. Окей, теперь Джинел, да, будет ловить? Джинел сразу поймала рыбу. Как надо правильно рыбу ловить. Закидываешь удочку. 1, 2, 3. Ах, схватила червяка, опять убежала. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Another fish! Это Джинал, вторая рыба. Маргарита опять поймала рыбу. Молодец. Это какая у тебя уже? Третья? Четвертая? Даже кормят всех настолько дешево, 25 центов все стоит. Чипсы и хот-доги, и питье, и все стоит 25 центов всего. Тебе и Маргарите. Теперь мы здесь все стоим и ждем призы. Сейчас будут разыгрывать призы разные. Велосипеды, удочки, разные банки. Вот Ангелина уже не может прайс выиграть, а Кетти может. А ты что хочешь выиграть? I want a fishing pole. Удочку? Все рыбаки. С сегодняшнего дня все стали рыбаками. О, у дяденьки микрофон. Все, мы слушаем внимательно. Кетти выиграла что-то. Дженнифер тоже что-то выиграла. Кетти, ну и что тебе, что ты выиграла? Покажи. Все, теперь настоящая будешь рыбачка. Дженнифер тоже что-то. Дженни! А ты что выиграла? Покажи. Вау! И этих рыб там каких-то. Вау! Держи. Все. Закончился праздник. Дети берут сейчас свой лимонад, и мы уже едем домой. Интересно, Ангелина, было? Тебе понравилось? Ты тоже рыбу поймала? Нет. Нет. Да. Одну, да. А ты сколько рыб поймала сегодня? 3, а ты? 2. Молодцы. А теперь пришло время рассказать, что нового происходит на наших каналах. На канале «Вкусные рецепты семьи Савченко» вышло новое видео по многочисленным вашим просьбам, как я готовлю тушеную свинину для сэндвичей, которые называются pulled pork, которые кормят десятки и сотни голодных людей. Я расскажу вам и покажу все подробно в мастер-классе, который вы увидите на канале «Вкусные рецепты». А также детки пробуют это мясо. Какой? Окей, Ангелине больше нравилось в розовой тарелке. Ну что, мужчина пробует мясо теперь. Сейчас Вова, ням-ням-ням-ням-ням. Вова, надо только попробовать, а не съедать все. That's the white one. Так, теперь это Вова пробует. Вова!
Вове все вкусно. Yeah, the pink one did too. То есть Drum roll, please. Что это все значило и какое мясо понравилось больше Вове, вы увидите в видео, которое я выставила на канал «Вкусные рецепты семьи Савченко». Линк вы найдете под этим видео. А сейчас вы можете ответить на вопрос, который вы видите сейчас на экране. Любят ли ваши дети ходить на рыбалку? Сейчас Дженнифер покажет вам, что она выиграла. Какой приз ей подарили. Будем смотреть, что ты выиграла. Так, это мороженое можно купить. Бесплатное мороженое в Бургер Кинге. Одно. Бесплатное мороженое еще в Бургер Кинге. И еще одно. 3 мороженого в Бургер Кинге бесплатно. 3 бесплатных мороженого в Culver's. О, это самое лучшее мороженое в Culver's. Мне самое мое любимое. Я не люблю мороженое, но в Culver's люблю. Червяки. Потом это что? Arby's. В Arby's. Это можно шейк купить, питье. Бесплатно тоже. О, червяки. Еще наживка для рыбы. Я found this on the Нашла на траве, да? А это что еще? Бесплатное мороженое в Макдональдсе. Ого, посчитай, сколько у тебя бесплатных мороженых. 1, 5, 6, 7, 8, 9. 9 мороженых бесплатно. Дженнифер, ты столько будешь сама мороженое есть или поделишься? Папе или маме купишь мороженое? Спасибо. Прежде чем мы с вами попрощаемся, я хочу сказать одну вещь, которая, может быть, будет интересна кому-то. Так как здесь под видео нельзя оставлять комментарии, вы можете свои комментарии оставлять на Инстаграме, на нашей страничке, которую я оставлю под этим влогом. В описании вы можете найти линк на Инстаграм. А мы хотим с вами попрощаться. Спасибо, что вы были с нами и порадовались вместе с нами. Подписывайтесь на наш канал, приглашайте ваших друзей, а сейчас песня. Буду жить под защитой твоих крыл. Буду я в мире Божьей любви. Ночь настанет, и я не убоюсь, когда я под защитой твоих крыл. Защитай твоих крыл, под защитой, под защитой.